Приветствую всех друзей. Сегодня мы поговорим о таком вопросе. Если ваш микрофон сильно гудит или шумит, не дает вам записать ваш звук, как же это исправить? Значит, друзья, заходим вот сюда во вкладку динамики. Нажимаем правой мышкой, правой кнопкой мышки. Открываем, друзья, вот параметры звука. Открываем параметры звука, смотрим. Вкладка «Проверьте микрофон. Устранение неполадок». Нажимаете на нее. Происходит диагностика микрофона. И здесь очень часто вам пишут, что все хорошо, неполадок нет. Значит, мы идем дальше. Вот сопутствующие параметры. Открываем панель управления звуком. Открываем. Здесь мы, друзья, давайте поставим вот сюда на центр. Здесь мы выбираем запись. Точно так же микрофон. На микрофон тоже нажимаем правой кнопкой мыши. И смотрим, друзья, свойства. Свойства. Открываем. Так, общие нам не надо. Прослушать пока не надо. Основное, что нам надо, это уровни. Зачастую у вас это будет выглядеть вот так. Микрофон 100%, усиление микрофона 20 дБ. Вот в результате вот такой вот схемы у вас микрофоны будут шуметь. Поэтому вы должны подобрать для своего микрофона оптимальный режим. Можно играться децибелами, друзья, но не меньше 10. Если вы сделаете усиление микрофона меньше 10 дБ, практически ничего вы не запишете, его практически будет совершенно не слышно. Поэтому минимум, насколько вы можете опустить усиление микрофона, это 10 дБ. Но я бы рекомендовал вообще усиление микрофона оставить на 20, а работать вы будете, друзья, вот с самой громкостью микрофона. Значит, что мы делаем? Допустим, ставим на 90. Возвращаемся прослушать. Прослушиваем наш микрофон, слышим гул. Возвращаемся, друзья, ставим на 80. То же самое. Возвращаемся сюда, прослушать с данного устройства, нажимаем что-то, говорим, слышим, что микрофон гудит. Возвращаемся, ставим теперь, друзья, на 70. Вот мой микрофон хорошо работает при 70. Но с запасом я ставлю 65. Вот рабочая схема для моего микрофона выглядит вот так. Не бойтесь убавлять от сотни, потому что когда у вас здесь стояла сотня, а вы поставили 50, 60 или даже 50, и вы думаете, что микрофон будет всего лишь работать на половину своей громкости. Нет, друзья. Громкость вам даст вот этот параметры, вот эта шкала параметров усиления микрофона 20 дБ. Вот это дает основную вашу громкость. Здесь же, конечно, на 0, на 10 ставить не стоит, но вот вы отнимаете столько, сколько вы можете отнять, столько, сколько позволяет вам отнять ваш микрофон. И на вот такой вот схеме вы возвращаетесь прослушать, нажимаете прослушать, прослушиваете, все, шума нет, ваш микрофон не гудит. На этом вы ее оставляете, данную схему, и продолжаете работать. Из улучшений все, что от вас требуется, это поставить галочку здесь. Вот подавление шума. Здесь должна стоять галочка обязательно. Вот описание. Подавление статистического фонового шума при записи. Подавление эха, отключение звуковых эффектов и неотложный режим. Это на ваше усмотрение. Большой роли они не играют. Кому-то помогут, кому-то кто-то вообще даже не заметит никаких изменений. Из дополнительного, друзья, выберите разрядность и частоту дискретизации для использования в общем режиме. Если у вас микрофон обычный, стандартный, не студийный,
Выбирайте, вот, друзья, средний параметр 16 бит 4800. 4800. Имеется в виду 48 тысяч гигагерц. Диск DVD. Вот наш основной параметр. Если у вас микрофон заточен для студийной записи, какой-то мощный, да, у вас позволяют параметры, конечно, берите студийную запись. Если у вас очень старый компьютер и очень старый микрофон, конечно, берете тогда уже компакт-диск. Но в 90% случаях мы выбираем диск DVD 48 тысяч гигагерц. Все мы просмотрели, дополнительно мы выставили, улучшения мы выставили, наши уровни мы нашли, золотую середину, что требуется от нашего микрофона. На этом нажимаем ОК, возвращаемся и пользуемся нашим микрофоном на здоровье, друзья. Всем, кому понравилась данная информация, пишите комментарии. Все обсудим, все рассмотрим. До свидания.